через костер. Уи! Да, жопа. А. Жопа горит, жопа. Слабуха. Ну что ж, ребята, всем привет. С вами Дима, и эта серия будет тихо, потому что у меня спит сестра. Да, забьем. Так, забьем. И так. Двери. Так, то и остается, то положим сюда. Все не нужно. Да, у меня появилась новая собака. И первая зовут Ваня, который у нас здесь в будке. Вот. И вторая, которую зовут Таня. Так. Ага. Что, наркоман? Сегодня мы пойдем. Ага. И в шахту, которую я сделал сам. Камень добывал тоже сам. Так, все, короче, начнем. У нас это будет быстрый. Так, ребята, у нас это будет быстрый. Медленно перемотки. У нас это будет все быстрый перемотки. В режиме утро. И у нас будет быстро перемотки. И раз, два, три, пять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, железо я не нашел, пока копал. Так. Вторая быстро перемотка.
Да, я нашел одно железо. Всего лишь железо. А нет. Я нашел всего лишь... Ну нет, для второй серии это нормально, но не так уж и мало. Ну мало. Такое хрень. Сейчас, пока я буду забираться наверх, вы быстро прям пип. Всем ребята.